Ну, давайте начинать. Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Анна Волобова, я модератор сегодняшнего мероприятия. Тема брифинга «Перспективы развития ипотечного кредитования в Украине в 2013 году». А, участник брифинга – председатель правления государственного ипотечного учреждения Валентин Леонидович Рыбачук. А, после информационной части Валентин Леонидович ответит на ваши вопросы. Ну, если нет возражений, давайте начнем. Валентин Леонидович, вам слово. Я всех приветствую всех с прошедшими праздниками и с наступающими в том числе. Сегодняшняя, сегодняшняя пресс-конференция, тема пресс-конференции перспективы развития ипотечного кредитования. Это очень важная, важная тема в связи с тем, что она является ведущей в развитии строительной отрасли в Украине. Если проанализировать... Строительная именно перспективы строительной отрасли и то, в каком состоянии она сегодня находится, то, безусловно, мне хотелось бы отметить то, что в 2008 году строительная отрасль пережила очень большой кризис, потому что практически было остановлено более 4000 домов, которые ну, остались недостроенными в Украине. И благодаря Потому что сегодня работают программы благодаря тому, что сегодня и президент Украины, и правительство направляет свои усилия, направляет, дает, ставит задачи по развитию именно программ, в том, чтобы активизировать строительную отрасль, это как раз и является доказательством того, что это очень важные аспекты сегодня и программы, которые как раз направленный на развитие экономики в Украине. Мне бы хотелось бы отметить о том, что Государственное ипотечное учреждение, раз мы говорим об ипотечном кредитовании, то я хочу сказать то, что по, ну, провести такой небольшой анализ, что в 2012 году у нас ставился план по ипотечному кредитованию физлиц 800 кредитов выдать. Ипотечное учреждение выдало 1231 кредит в прошлом году только. В этом году у нас уже на рассмотрении находится 180 кредитов. Даже с учетом того, что у нас поднялась в конце года поднялась ставка рефинансирования до 18%. Это все знают. У нас уже 74 кредита лежит на рассмотрении по новой ставке. Это, в общем-то, например, на сумму 42 миллиона гривен. Если говорить о, о программе, которая включает в себя достройку жилых домов, которые как раз были остановлены в кризисный период, то с помощью государственного ипотечного учреждения нами финансировано 26 Домов, которые должны достроиться, из которых уже 15 домов введены в эксплуатацию до 1 января 2013 года. 7 домов планируется в первом квартале 2013 года, и остальные уже до конца года будут введены в эксплуатацию. Ну, во всяком случае, мы так надеемся. Сумма, которая была финансирована по достройке жилых объектов, это чуть больше 700 миллионов гривен плюс два объекта у нас сейчас еще находятся на рассмотрении по финансированию чтобы я хотел бы еще отметить то что у нас сегодня в государстве работает несколько программ я сейчас ну как бы презентовал две программы это по программа по физлицам и программа достройки жилых объектов но есть еще программы, которыми оператором является Минрейронбут, это программа доступного жилья, это программа молодежного кредитования, это кредитование жителей сельской местности. Эти все программы в том числе направлены на то, чтобы люди могли получить сегодня, согласно инициативе президента, доступное жилье в Украине. И как мы сегодня видим, эти программы сегодня ну, очень хорошо работают, потому что с помощью, мы сегодня, если говорить статистика, 1222 человека получили жилье с помощью программ, которые работают в Минрегион Буде. Я думаю, что в дальнейшем уже, когда будет презентация по Минрегион Буде, уже, я думаю, там скажут о том, что создан уже, создан координационный совет по, как раз по, который имеет... Такой консультативно-дорачий орган, который как раз направлен на то, чтобы систематизировать, чтобы усовершенствовать ну, в первую очередь юридическую систему, которая сегодня у нас существует. В этом году мы поставили перед собой более серьезные существенные задачи, потому что уже, уже в этом году у нас получается, что мы планируем на рынок ипотечного кредитования у нас сумма где-то пойдет порядка ну, от 2,5 до 3,5 миллиардов гривен в этом году. Это с учетом того, что в прошлом году у нас выпущена облигация под госгарантию на сумму 2 миллиарда гривен. В этом году запланирован тоже выпуск облигаций, на какую сумму мы еще пока в бюджете это не заложено, будет в дальнейшем определяться. Плюс у нас 500 миллионов облигаций собственных простых, и в этом году в том числе планируется порядка 500 миллионов собственных простых облигаций. Я думаю, что с учетом того, что сегодня мы видим и выделение финансирования, о том, что выделено 300 миллионов под программу «Доступное жилье» на компенсацию кредитов, которая под 3% работает, мы видим, что сегодня очень большое значение этому уделяется. Потому что как раз развитие строительной отрасли зависит от того, чтобы люди могли получить ипотечные кредиты для того, чтобы приобрести жилье и стать его собственником. Я думаю, это очень существенно и важно. Поэтому мы все работаем в этом направлении. Если есть у вас вопросы, я готов ответить. Есть. Есть портал Багнет, скажите пожалуйста, вот одно из проблем, в том числе и по мнению застройщиков ипотечного кредитования, ну, рынок лежит, и он бы понемногу поднимается, он понемногу поднимается. Но одна из проблем это высокая ставка. 15-16%. Но э, вот по экране того же самого молодежного жилья там применили интересную технологию, в результате удалось снизить до 3%. Ну там специфика на самом деле, кто кому компенсирует, но тем не менее удалось снизить. И вот вопрос такой, что может привести, как можно реализовать вот на массовом уровне снижение ипо, ставки по ипотеке? И вообще, возможно ли это сейчас в данных условиях? Спасибо. Вы знаете, что вот то, что вы сейчас сказали, это очень интересный и очень актуальный такой вопрос. Я хочу сказать о том, что кредитование 16%, 18%, я такого не знаю, ну, чтобы понятно было, да, потому что... Государственное ипотечное учреждение у нас была ставка рефинансирования 11%, плюс мы разрешали поднимать 3-4%, то есть ну, до 15%. Но это не 16, а не 18%. До, до 15% максимально. Средняя ставка была 13,37%. Что понятно было, так более точная цифры. Когда мы говорим о ставке рефинансирования сегодня 18%, да, безусловно, она поднимется как минимум до 21%. Это высокая ставка. Но когда мы говорим о достройке жилых объектов, то мы в первую очередь говорим о бизнесе. О том, что строители сегодня, они не просто ну, достраивают жилые объекты, они еще и застройщики зарабатывают деньги. Поэтому их дельта, возможно, финансирование немножко понизится, ну, с учетом этих финансов, потому что ресурс, который мы сегодня ну, под эти программы используем, он заимствован на рынке, мы его потом возвращаем, потому что нашим государственным ипотечным учреждениям в 2012 году мы вернули больше там ну, порядка миллиарда, чуть меньше порядка миллиарда гривен только своих обязательств. Все в сроке как положено. То есть мы все деньги, которые заимствуем, мы их потом в конце концов возвращаем. А снижение ставки. Я, вот вы говорите, снижение ставки. Э, в случае у нас сегодня находится на монетизации э, ну, практически полтора миллиарда гривен. Если эти полтора гривен мы успешно монетизируем, э, э, я извиняюсь, полтора миллиарда гривен, да, ну я извиняюсь, оговорился, да, да? мы монетизируем, то мы сразу приступаем к рассмотрению понижения ставки рефинансирования. Мы уже делали примерный расчет, мы думаем, что где-то она будет 15,3-15,4%. Почему такая ставка высокая была 11, стала 15,3%? Потому что сегодня заимствование ресурсов, которые идет и которые установил наблюдательный совет с учетом требований финансовых международных институтов, это ставка 14,3%. То есть мы сегодня заимствуем финансирование по 14,3%. Поэтому меньше мы сделать не можем, плюс у нас идут затраты, поэтому ставка плюс 1%, где-то будет плюс 1, плюс 1,2% у нас будет на содержание структуры. Еще вопрос. Скажи, правильно я что я думаю, что вы меня неправильно поняли. Я почему говорю о 21%, я сказал, это я сказал не о ставке рефинансирования. Это я сказал о кредитовании застройщиков. Потому что рефинансируем мы через банки, и банкам мы даем 18%, а уже банки выдают ну, как минимум 21%. Но мы больше не разрешаем, возможно, это будет 22%, то есть 3-4%. Проходят те затраты и риски, которые несет банк, они закладывают в эти 3-4%. Но, если вы меня, может быть, не услышали, я сказал о том, что мы планируем понижение ставки рефинансирования, наоборот. То есть ставка рефинансирования будет до 15,3%, до 15,5%, мы дальше ну, более точно уже рассчитаем, когда пройдет монетизация. То есть, соответственно ну, где-то плюс 3%, то есть ставка вообще кредитования будет 18,5%. Примерно. Я уже сказал, то есть после монетизации облигаций, которые сегодня находятся у, как раз у компании, которая занимается продажей. Мы планируем в феврале месяц. Есть еще вопросы, коллеги? Ну, если нет вопросов, я тогда предлагаю завершить нашу встречу. Все, всего доброго тогда. Спасибо за внимание.